10 лютого Но наблюдаем ту самую картину. Добрый день. Добрый день. А, представьтесь, пожалуйста. Я там проживаю, но Удостоверение а предъявите, вы... пожалуйста. А вы кто Я, гром... я громадин. Я не гражданин Украины. А? гражданин Украины. А? Я понял, що. Что... Ну так вот представьтесь, пожалуйста. Я вам представлю. Ну так покажіть посвідчення, що ви маєте право тут зараз знаходитесь. Дзвоніть і питайте, де ви знаходитесь. А чого ви стоїте без маячків? А не потрібно? Не потрібно чого? Том таки не сказав, прошу. що не потрібно. Дивіться, я вам поясню коротко. Цей, цей, цей 8 лютого стояв. Ага. А я сьогодні 9 стою. Десятого. Вчера тут появлявся. Що ви тут не раз стою. А? — Грест стоїть. института наряд? Uh -huh. Какой? Покажите, пожалуйста, распорядка. Вчера стоял, Так. На каком основании? На, закон, по На каком законном основании? На закон, по Ну, покажите, пожалуйста. Что самому показать? Ну, право здесь, что вы имеете право находиться. Да, хорошо, без, вам. без, без, маячки, да. И, и пред, ну, удостоверение, пожалуйста, покажите. Я представился вам. Ну, я не верю, допустим. Вдруг вы форме. Я вам, а? я. Я вам. Ну, так показывайте. Может, будет? А? Будет вам. Давайте, показывайте. Все будет нормально видно. Я сейчас буду с вами, с вашим начальством общаться сейчас. Не, забывайте. И вот, мне просто надо конкретно знать, кто вы такой. Это, этого я знаю, допустим, человека. Что? И кто? А вы кто? Я громадянин. Я понял, что громадянин Украины, но... Что представился человек. Ну. Ты не, знаешь, как свой... не, его не, я его не знаю. Тебя, тебя я знаю. Я же не да, знаю. Не знаю. Все, Правда, все, все отлично, отлично работает. Нормально. Все да, взял, и просто, просто, просто коротко объясните, пожалуйста, что вы тут делаете и все. Как я как отстал, я поехал. А? Вы знаете сами, здесь, не, так по... вы Нет, так вы третий день здесь тусуетесь, вы меняете стороны, но нам пока непонятно, еще никто из вас не пояснил. Вы я просто... На ну... суд когда? А? На суд когда? На какой суд? Куда? Ну так, пойдете, наверное. Не знаю, по какому поводу смотря. Вы все Кто знает все судьи? Вы? Ха. Это, это к чему сказано было? Так вы... Ну... Пока, пока вы не объяснили почему, то есть толк. Ну Ну представы что вы тут делаете? Понимаете, вы же позорите нас, наш город. на. Говорят, просто говорят, что здесь берут проезд по городу. Представляете, ну типа штрафуете, потому что висят знаки. И хотел лично даже к вам обратиться, повесьте их правильно, чтобы водитель заранее мог, ну, был предупрежден, что ему надо съехать, объехать. Но. Все, все. Но, ну, ты же видел, видели, видели, как у вас знаки висят? Че, водитель, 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 когда едет, он, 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 натыкается и он не знает, куда ему дальше ехать. А так вы меня, ну, вы еще раз можете об этом заявить, конечно, и с такой с таким довольным довольным выражением. А? Вчера тут копай гора тоже рассказывал. Да, и, да, да даже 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 крыша подъезжала его. Да. Только только поняла, кто он есть и все. Да, да, представляете, он даже, он даже обратился за помощью. Кто? Копай гора. А, Вы же его знаете, тоже проходит по делу. Да вот. А где он сейчас находится? Он работает сегодня? Не, ну реально, работает сегодня или нет? Ну я понял, ладно, это информация такая секретная. Ну а у вас здесь есть основания стоять, да? Конечно. А, ну все, в том-то дело. Я просто задаю вопрос, вы отвечаете, а то вы скажете потом, что я не, не интересовался. Все. Значит, вы утверждаете, что у вас сейчас есть на данный момент законные основания здесь находиться. Все. Все, хорошо.